Пристегните ремни, ребятки. Сейчас будет угарная покатушка по грязи. Настоящее бездорожье, как в фильме «Особенности национальной охоты». Представьте, вы летите по этим ухабам, брызги во все стороны, как на Формуле-1, только круче. А вокруг лес дремучий, как в сказках Бабы-Яги. Чувствуете этот драйв, когда ваш квадрик прет, как танк, по самой непролазной грязище? Грязь летит во все стороны, сердце колотится, как у зайца, а улыбка до ушей, как у чеширского кота. Это не просто покатушки, это настоящее приключение, как поход за грибами, только на колесах. Ну что, кто готов завести мотор и порвать эту грязь, как тузик грелку? Погнали!